Здравствуйте, меня зовут Спиридонова Дарья, мне 13 лет, и я из Москвы. Я участвую в конкурсе «Творцы истории. 70 лет Победы» и исполню для вас песню композитора Соловьева-Седова «Соловьи, не тревожьте солдат». Я посвящаю ее своему прадедушке, который пропал без вести во время боевых действий на фронте. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Солдаты немного поспят. Пришла и к нам на фронт весна, ребятам стало не до сна. Не потому, что пушки бьют, а потому, что вновь поют. Забыв, что здесь идут бои, поют шальные соловьи. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Солдаты немного поспят. Ну что война для соловья? У соловья ведь жизнь своя, не спит солдат, припомнив дом и сад зеленый над прудом, где соловьи всю ночь поют, а вдали солдата ждут. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Солдаты немного поспят. А завтра снова будет бой, уж так назначена судьбой, чтоб нам уйти не долюбив от наших жен, от наших мил. И с каждым шагом в том бою нам ближе дом в родном краю. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат.